Значит, сегодня, 11 сентября 2014 года, мы выпускаем в природу дальневосточных лесных котов. Самку и двух ее котят. Значит, самка была привезена в наш сафари-парк людьми почти полтора года, вернее, назад. И прошла реабилитацию и параллельно с реабилитацией еще и принесла потомство от наших котов. Значит, они полностью восстановились и способны выжить в дикой природе. Мы выпускаем еще одну самочку с ее двумя котятами, которые также родились у нас в парке. А самочка прибыла к нам из Новой Москвы, залезла в курятник позапрошлой зимой.